Всем доброго времени суток. Сегодняшнее видео посвящено именно снаряжению, на мой взгляд, лучшим деталям корабля, с показателями, к которым нужно стремиться, которые нужно искать, открывать в сундучках. Сейчас мы рассмотрим именно снаряжение 18 уровня, так как сейчас мы еще находимся в первом сезоне, и максимальный уровень на сервере у корабля 23. Потом, конечно же, с прогрессом в этой игре мы снимем аналогичное видео с снаряжением нового класса. Но сейчас пока что давайте рассмотрим именно 18 уровень. Буквально сегодня я собрал наконец-то последнюю деталь, то, что я хотел, и поменял комплект на убийственный урон. Здесь у меня раньше была просто атака. Сет был вот этот вот на атаку, плюс 12%. Но данный новый сет, он лучше, я сейчас объясню почему. Во-первых, здесь у пушки второй показатель атаки, там был у меня 40, а здесь, вот, например, видите, было 28 вторым показателем. Здесь же у нас идет аж 62, то есть 250 плюс 62. Раз. Дальше здесь нас интересует шанс крита, 2,1%. ОЗ пробития, ладно, можно какие-то были другие, там увеличение урона, например, если будет пушка, например, атака такая вот 250, 60 плюс, увеличение урона или крит урон показатель и шанс крита, я выберу эту пушку. Пока самый лучший вариант вот такой. Других нет. Видите, есть одна атака, есть такая вот. Но вот я вам сказал, какой я буду еще стремиться, если получится найти. Но пока вот это очень хороший. Дальше переходим к нашему парусу. Здесь также выпала сегодня деталь на атаку 20%. То есть очень часто здесь встречается именно скорость хода. Конечно, вы сохраняете такую деталь на события по торговле, ставите на все ваши 3 корабля паруса с увеличением скорости хода. Либо можно поставить на один флагман, а 2 маленьких кораблика у вас будут на бастионах или там где-нибудь ускорять что-то, или просто вот стоять на карте. Торговлей же занимается именно флагман, так что им можно и один парус сделать. Так вот, здесь вот хороший показатель — это именно атака. Очень, очень редко это встречается. Чаще встречается броня первым показателем. Ну, такой вариант тоже неплохой. У меня был раньше такой, и такой я жду на втором корабле. Видите, здесь до сих пор стратегический урон, до сих пор скорость хода. Но есть атака. Но вот это мне не нужно. То есть просто я открываю все сундуки. Видите, у меня 2 вот на скорость хода. Это вообще, кстати, надо удалять его. Ненужный. Так что вот этот вот на атаку очень редкий и хороший. Я вот сегодня его поставил, и как раз-таки атака корабля увеличилась. Я вам чуть позже покажу, до исторического рекорда на данном уровне. Дальше, вот такой, значит, стремимся, чтобы здесь было атака-атака, ОЗ. Сейчас мы отдельно рассмотрим именно для флагмана, пока что вот для второстепенных кораблей рассматриваем. Дальше переходим к рулю. Здесь, если у вас сет на убийственный урон, то нужно ставить именно, чтобы был убийственный урон. Также мне этот руль сегодня выпал, поэтому я его поставил. То есть здесь у нас есть убийственный урон, атака, шанс крита в одном и крит урон. То есть все 3 нужных показателя. Пробитие не так нужно, но как бы когда есть уже 3 нужных и еще 4-й убийственный урон, это считается руль близкий к идеальному. Смотрите, какой был раньше. Вот, урон от пробоина, то есть он был не очень хорошим, я его держал только из-за атаки, шанса крита. Но вот первый показатель, он получается мусорный, так как у меня герои стояли не на урон от пробоины, не усанок, не от затопления. Поэтому этот руль гораздо лучше старого. Давайте же сразу для сравнения посмотрим, какой у меня стоит на втором корабле. Тоже хороший вариант. Если у вас есть такой, вот ставьте. Здесь у нас 2 атаки, причем второй показатель очень хороший, 44, и шанс крита. Но, видите, этот еще лучше, то есть здесь шанс крита и крит урон. Атака и убийственный урон. Я его считаю прям идеальным. И носовая фигура. Здесь также был раньше у меня на атаку, но вот недавно выпал шанс крита и атака в процентах. Но это не идеальный нос корабля. Но опять же, очень редко здесь встречаются какие-то хорошие показатели именно на носу корабля. Раньше был вот такой. Пробитие 20%, атака 48%. На другом корабле у меня стоит вот такой. Шанс крита, атака, крит урон, увеличение урона. То есть вот эти 4 показателя лучше. И если такой мне выпадет на убийственный урон, видите, то есть пробитие 2, вот здесь мусорные. Если выпадет какой-то получше на убийственный урон, я моментально прокачаю. Я как раз-таки коплю материал на прокачку, чтобы улучшать нужные вещи, как только они выпадают, чтобы мне хватало. Кстати, я вам сейчас покажу, откуда еще можно взять этот материал, чуть позже. Так что вот на данный момент такой, но стремлюсь, например, к такому. Еще был вот такой. Видите, 2 атаки, но бонус к лечению здесь. Ну и, как я уже говорил, был вот такой. Не очень хороший. Итак, мы рассмотрели с вами все 4 части. Также мы рассмотрели то, что стоит у нас на корабле, который наносит стратегический урон. Избавляемся от такого. Ищем на атаку здесь.
Ну или ОЗ, или броню. Ну лучше, конечно, вот на атаку. Здесь нужно будет идеальный вариант для корабля на стратегический урон, чтобы здесь первый показатель был стратегический урон 20%. Такого пока что, вы можете видеть, у меня нет. Тоже буду менять, как только появится здесь стратегический урон. Вот, ну это я вам показал. И теперь отдельно давайте рассмотрим снаряжение на флагман. Сейчас, так как событие по призракам, у меня стоит это. Лучше из того, что мне падало на 4 части на атаку. Здесь у нас очень хороший второй показатель идет, 70. Я такого не видел еще, всегда было там 60, там 40, 65, здесь 70. Крит урон есть. Ну, для флагмана вот есть броня. Пробитие можно было бы какой-то другой найти вместо пробития. Какие есть альтернативные варианты? Какие я сохранил? Вот такой. Но здесь, видите, только одна атака. Для пушки такой нам не нужно. Вот здесь 2 атаки, но броня. То есть никакого крита здесь нет. Просто вот броня и все. И хороший вариант, когда у вас начинается война, это вот сет на защиту, Властитель морей. У меня стоял вот такой. Атака одна, к сожалению. Пробитие, крит урон, увеличение урона. Вот 2 показали, крит урон, увеличение урона и снижение урона вот хороший на ваш флагман. Ну, я повторюсь, что сейчас событие на мертвецов идет, поэтому я пока что не меняю обратно. Как вариант вот такой, но здесь похуже. Броня, пробитие, пробитие, видите? Я такой не буду ставить. То есть, ну вот неплохо вот. Но не идеально, опять же. Было бы здесь там атака вместо пробития, там, шанс крита, к примеру, тот же, или 2 атаки в сете защиты. Я думаю, такое все-таки здесь встречается в этой игре, что вот 2 показателя атаки или атака в процентах точно должна быть. Я бы поставил такой на защиту. Рассматриваем дальше парус для флагмана. Итак, стоит у нас, видите, ОЗ 20%, то, что нужно на флагман, и также есть атака. Есть иммунитет к крит урону. Ну, здесь бы еще хорошо было бы снижение урона, показатель на снижение урона, или бонус к лечению, например. Так как русалка у меня стоит здесь на флагмане. В общем-то, не идеальный, но хороший, лучше, чем скорость хода. Какой вариант на войну у меня стоит? Вот этот вот. Здесь броня 20%, атака есть, ОЗ есть, еще раз броня есть и снижение урона. Неплохой, очень неплохой парус. Оставил еще такой, как вариант, просто вот, чтобы был. Броня, опять же, первоначальный показатель. Потом атака, но идет, видите, здесь в процентах, здесь в абсолютных значениях. Иммунитет к крит урону, снижение урона. Пока что здесь вот 4 показателя, давайте мы с вами сразу же. Вы видите, сколько здесь? Я сейчас вам покажу, откуда это, кроме монстров. Посмотрим, какой нам выпадет здесь еще один показатель. Угу. Выпал броня. Ну, удвоенная броня неплохо. Но мы не будем сейчас это тратить, как бы мне достаточно вот она удвоенная броня, как бы одного сета. Одного вот этого детали снаряжения. Дальше переходим к рулю. Здесь у меня стоит такой пока вариант, убийственный урон. Но вот мне нравится, что здесь есть, видите, атака, крит урон, увеличение урона. Вот они 3 показателя мои любимые. Кстати, я уже протестировал этот вариант на воротах, и я там с огромным отрывом топ-1 по урону. В общем, это работает все. Крит урон, увеличение урона — это очень хорошие показатели. Опять же, здесь, так как это флагман, можно было бы вместо убийственного урона атака 20%, например. Если будет что-то лучше, то я поставлю. Вот это я вам уже про это говорил. И вот альтернатива, какой у меня на войну здесь стоит, это вот ОЗ. ОЗ есть, атака есть. Два пробития я бы убрал бы опять. Здесь хорошо было бы броню поймать. Но опять, видите, еще недостаточно много играю в эту игру, что у меня была какая-то огромная коллекция снаряжения. Весь мусор я сразу же перерабатываю, поэтому здесь вы можете видеть, что у меня очень мало здесь деталей. Я как бы самое лучшее оставляю, мусор весь сразу в переработку идет, как материал на прокачку снаряжения. Так что вот такой у нас, значит, стоит сейчас. Не идеальный, но на флагман, ладно, ОЗ 20%, окей. В совокупности с этим, видите, то есть это позволяет моему флагману иметь неплохой очень ОЗ в сете на атаку. Это то, что нужно как раз-таки для мертвецов. Итак, значит, вот это у нас на войну стоит. Как я говорю, убираем 2 пробития, ставим здесь, ищем здесь броню какую-нибудь там, снижение урона, будет идеально. Ну или ОЗ еще. Значит, и теперь переходим к носовой фигуре на флагман. Сейчас у меня стоит вот такая. Здесь экспериментирую я, потому что очень хорошее значение крит урона. То есть раньше у меня здесь была атака. Вот это вот была. Крит урон аж 50% здесь. И для флагмана очень хорошо, что есть 2 брони. Правда, вот всего 8 броня здесь. Там не 20, не 30, а 8. Маловато. Но есть броня в процентах. И есть то, что нужно. Снижение урона и бонус к лечению, так как на флагмане стоит у меня русалочка. Это вот такой вариант. На атаку, на войну, на защиту вот такой. Броня. Сейчас я вам поставлю все те 4 части и покажу, как изменится здесь. Вот, допустим, нужно срочно будет подготовиться к войне, там, к захвату бастиона. И как я меняю снаряжение, я вам покажу. И вот пушка, значит, здесь опять же вот атака шикарнейшая, я вам про это говорил уже.
70, очень хорошая, и крит урон. А на защиту у меня стоит вот такая атака, пробитие, крит урон, увеличение урона, снижение урона. Итак, вот представим, давайте я вам сейчас покажу, что у меня стоит для призраков. Не смотрите сейчас на ОЗ, так как у меня здесь очень маленькое количество, мне нужно сейчас сплавать ворота и пополнить ОЗ. Пока я плыву вот сюда к воротам, я потом использую горн, я просто хочу вам показать с полным количеством моряков разницу. Пока корабль плывет сюда, я вам покажу, как я быстренько здесь накопил 2000 вот этого вот материала на прокачку. Кроме использования снаряжения, мы заходим сюда, когда у вас открывается вся карта, у вас накапливается очень много здесь, 20 тысяч, вот у вас все уже выкуплено здесь, вы открыли всю карту первого сезона, у вас где-то еще будет 20 тысяч этой вот валюты, которые дают за исследование островов, за исследование территории, вот вы когда на островки нажимаете, все собираете. И вот тут я выкупил почти все вот здесь вот этот материал. То есть он мне там стоил, ну, где-то будет стоить больше 20 тысяч, если все прям выкупить. Вот еще 440 могу. Когда я все исследую, у меня еще есть много объектов для исследования на карте. Каждый день вы используете компасы. Ну вот здесь получается, я уже потратил там 1000. 2500 я отсюда вот вытащил. Ну а сейчас я вам покажу, как нужно будет поменять, в моем случае, резко все на защиту. Допустим, там у вас события на убийство других игроков, PvP события. Вот сейчас у меня стоит для призраков вот такая пока комбинация, просто вот исходя из имеющихся героев. То есть вот флагман такой, именно на корабль призрака, то есть здесь мало ОЗ, 800 тысяч всего. Далее второй корабль на стратегический урон, здесь должна быть Боа в центре, ну пока что стоит акулка. Гриффин Адский Генри. И вот третий сет, как раз таки новый набор снаряжения на убийственный урон, поднял мою атаку до 30 тысяч. Я считаю, что это очень хороший показатель, и здесь и по жизни тоже много, 600 тысяч, почти как у флагмана. Кроме, вместо Усанога здесь должна стоять Луна. У меня ее нет, как я вам говорил в прошлых видео, но я на нее коплю вот эти вот... Я на нее коплю вот валюту магазина разбойников, будем покупать свиток. К сожалению, я не успею здесь до обнуления за 3 дня накопить в 10 раз больше того, что у меня есть, по той причине, что я выкупал здесь ракушки и золото. Нужно было экстренно золото на прокачку корабля. Теперь золота достаточно, и, к сожалению, я не успеваю, то есть, но буду покупать свиток и открывать здесь именно Луну в первую очередь и ставить ее на боевой молот, на этот легендарный корабль. Так вот, предположим, что сейчас я хочу пройти, например, прямое столкновение там. Ну, вот здесь у нас топ-1 это корабль 23 уровня с хорошими героями. Я пока держусь в топ-2, но понятное дело, что здесь меня выбьют тем более с текущим сетом на атаку. Поэтому я вот, допустим, сейчас вечер, я хочу опять побить корабли и укрепить свои корабли. Или, например, в рейд пойти. Рейд отряда. Вот мы прошли, добавили как раз-таки последний уровень сложности. Вот, я меняю, значит. Ставим Ахаб раз. Сюда ставим Армстронг. На второй корабль ставим Мадам Лулу. Вот так. И сюда ставим для урона акулку. Обратите внимание, если ставить клоуна, то здесь снижается и атака, так как именно акула здесь дает 20% к всем характеристикам. Вот мы с вами поменяли, теперь у нас, значит, так. Вместо 28 тысяч, 24 тысячи атака, но хороший отхил идет от атаки. А тут вместо 30 тысяч у нас 28 тысяч, тоже хороша атака, но есть уже отхил. Теперь мы меняем здесь, мы можем и не менять, кстати говоря, вот тут. Но я поменяю и покажу, как изменится у нас ОЗ и броня. Как вы можете видеть, сейчас броня у нас меньше 1000, ОЗ у нас 1112, на флагмане нету хила. Русалка хилит у нас здесь от урона. Ставим снаряжение то. Так, меняем. Раз. 2. 3. 4. Итак, вот рекордное значение. Сейчас можете видеть 1 300 000 жизни. Атака просела. Это делается только когда вы танкуете грузовые корабли или монстров. Я это сегодня утром сделал, но вот вариант очень хороший. Вот такой. Раз, два, три. Это вот видите, как снаряжение на 200 тысяч нам подняло ОЗ корабля. Броня была 990 с чем-то, а теперь 1300. Ребят, всем огромное спасибо за просмотр. Пожалуйста, задавайте вопросы в комментариях, мы сразу же на них отвечаем. Пишите идеи для
в следующих видео. Совсем скоро я прокачаю корабль на 22 уровень и скорректирую свои варианты на будущее. Также вот те, кто начал играть, у вас та же самая проблема будет через месяц игры, примерно, ну, дней 40 максимум, когда вы перейдете уже на 22 уровень корабля. И нужно будет заново собирать все сеты, комбинации, снаряжение и так далее. И поэтому, опять же, к этой теме мы с вами еще вернемся. Что-то еще, что вы предложите еще в комментариях. Добавим все и запишем еще видео с лучшими сетами для 4 именно кораблей. Ребят, всем огромное спасибо за лайки, за репосты, за комментарии. Впереди еще у нас огромное количество интересных видео, много идей. Также мы учитываем все ваши идеи в комментариях. Пожалуйста, кто еще не подписан, подпишитесь на канал, вы не пожалеете. Всем пока!